После того, как нас послали матом с частины, треба было забрать паспорт с войскомата. Я пришел и полаялся с военкома. Меня ноги кормят, я потерял целый рабочий день. Вы думаете мне делать нечего туда-сюда кататься? Слушай, давай я сейчас позвоню и тебя возьмут туда же. Нет, давайте, если будет что-то серьезное, то зовите. А по такой фигне я кататься не собираюсь. Тож, коли за тиждень подзвонили з військомату про перевірку документів, я одразу ж зібрав речі. У військоматі вже працювали мої знайомі, котрі намагалися відмовити мене від служби у бойовій частині і намагалися прилаштувати у військомат. Дім, давай к нам! У нас тут є хороше вакантне місце. Ні, я не хочу перебирати бумажки, поки другі воюють. Ты не понимаешь, это набор в настоящее боевое подразделение. Добровольцы. Помнишь старого военкома? Он сейчас в областном военкомате. Давай я его наберу, он тебя возьмет. Ему нужны там толковые люди. Я ему в прошлый раз уже сказал: если воевать, то воевать, а иначе и не зовите. Ты не волнуйся, он тебя простит. Ему сейчас толковые люди очень нужны. Слушай. Я не хочу отвечать перед матерями за погибших сыновей, которых я призвал. Я готов отвечать за тех, кем я непосредственно буду командовать. Когда от моих решений будут зависеть, выживут они или нет, я смогу ответить, за что погибли их дети. Если я виноват, то так и сказать. Дим, ну я не знаю тогда, могу тебе чем-то еще помочь? Так. Хотя можешь. Знаешь этих трех людей? Да, знаю. Вот у одного недавно ребенок родился. Ну, не до войны ему сейчас. Другой только женился. Ему детей надо делать, а не воевать. А третий долго учился, чтобы на работу встрять, и только устроился. Тем более он рядовой, и толку от него в армии мало будет. А работу потеряет. Понял. Все сделаем. Давай, может, я за них как-нибудь отвоюю? Так можно? Не переживай. Спасибо. Били військомату было уже много народу. Добровольцы, подумав я. Особливо, кинувся в очи Дядько вудконосому кипарику, спортивному костюмі з трьома полосками та незабутньою посмішкою з золотими зубами. В обласному комісаріаті зі мною трапилась проблема. Е, тут у парня 104 вуз. Ну і що? Ну, он а ми ж в піхоту набираємо. Смотри, жирно малює коло на місці четвірки. Какой вуз? Опа, сотый, был танкистом, стал пехотой. Ну вот, а ты переживал. А хлопать золотыми зубами став старшиною нашей роты.